Глядя в окошко в дождливую погоду, прочитайте малышу стихотворение «Дождик-весельчак». Дождик-босоногий весельчак скачет по дорожкам, скачет по дорожкам, так и сяк. Вышли мы из дома за дождем веселым, за порог скок, скок, скок. В окна барабанит, моет дом, на воздушном шаре кружит он. Вышли мы из дома за дождем веселым, за порог скок, скок, скок.